Вы спросите, как? Ну, всем привет, с вами я, Сергей. Сейчас, и вы спросите, как я докатился до этой жизни? Обычно в казино. Я хочу поиграть, значит. И что я играю на 7-м сервере. Там кристаллик такой написан. Ник у меня на английском Холезин Сергей. Точнее наоборот. Там теперь смотрите. Ой, сейчас. Смотрите, какой у меня ник. Что залетайте, со мной играйте. Я играл, у меня аккаунт обнулился. Теперь я с вами хочу поиграть. И все. Вот так. Надо кого-то просить довести до этого. До шахты. Глаза выпали, что ли? Подбираете? Хватит, все. Не погладим. Как Саша? И что я могу донат оставить? Возьми. Знаете, хотите, можете задать на новый телефон. Под видео оставлю ссылку. Думаю так. И это. Аня, хватит руки мыть, после вкусной палочки руки будешь мыть, они холодные. Ладно, пешком. Пойдем, бай-бай, бегом. Раз, два. Мне нужно до шахты. Вон, об дяде видите. Вон обсуживает. Я не буду снимать холодно. И что, подскажите, как в игру кальмара поиграть? Мышки там, конечно, не появятся. Я не знаю. Как вот этим Санта-Клаусом народным порядком, который должен перескочить за ней. В итоге. У меня вот сейчас смотрите. Аккаунт. Смотрите. У меня открыл опыта. Возраст 18. Денег 50. Вот, самый старт. Можете посмотреть. Мы будем пытаться до 100 миллионов дойти. То дальше смотреть. На другом аккаунте у меня был максимум 50. 50 тысяч. Пойдем, бай-бай? Бабушка там уже ждет. Что? Еще? Яйда, ложись. Бери палочку, иди бери. Яйда, ложись. Это сейчас бабушка схватит это. А бабушка угости палочкой, дай бабе палочку. А да, ложись, ноги уже холодные. Без носков теплых ходишь.
Где его нет? Хватит, да. Тоже. Вот. Обжорки мои. Да. Поняла. Вот. Вот, пошли. Ну спать, Аня! Аня. На побочный шум не обращать внимания. Аня, ты можешь? Удочки нет. Ты что, пьяная? Знаю, что наверху. Пошли. Я тоже туда хочу выиграть машину. Ребята. Ой. Жопу дойду. Аня, хватит. Я пойду что делать. Я что сказала? Сейчас баба тебя заберет.
М.